Давайте попробуем нарисовать вот такой обобщенный пастерик. Тут у нас Семьи, есть некий ну, да, там, ну, не художник, потому это будет так. некий посетитель. Некий посетитель. Вот давайте э, какие-то его атрибуты, от, да? Кто, кто он? Ну, типа, вот. ну типа основной, да, потом что или как, кто меньше, да, тем, меньше то большее количество. С кем, с кем вы реально имеете дело? Ну реально мы имеем да. дело как бы наиболее организованной группой, это конечно же школьники. Да. Это учащиеся вот, школ. Да. Потом у нас идут учащиеся вузов и техникумам средние учебные заведение. Это Все второй группа. Организованная группа, Группы, организованные группы. Организованные да, группы мы... с одной стороны. Да, причем да, вот, да. как бы нам очень нравится, когда к нам приходит детский сад. Детский сад. Вот там. Детский сад. Детский сад. Да, Это в основном, конечно, группы такие организованы. Ну, а да, последнее время да, очень да, часто да, ходят да. семьи. Папа, причем мама, ну, да. причем да, семьи да, заказывают да, именно экскурсии, экскурсии да, чтобы да, их угу. говорили. Не только они смотрят, но они ходят, ну, в смысле, слушают, да? Да, да, Ну, в последнее время появилось такое новшество, как нам приходят военные. Ну да, вот так. Да, да. Военные, вот дислокации, там, бывает одних, других ходят военные. И гости все-таки у нас бывают, гости из других городов, даже журки, и журки. иностранные гости у нас бывают, и немало. Да, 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 и мало группами, но в последнее время довольно часто. Ну, угу. э -э <свят> это на мероприятии вот, творческие люди приходят. Ну, творческие а люди, нет, это, это именно посещательность. Мистер, да? Художники были, да? да. художники, да. художники да. художники, Но это на мероприятиях, на мероприятиях. Ну, то знаете, вот появился такой, э, такая потребность у людей именно на нашей территории провести что-либо. Если писатель, он приходит Но именно к нам, чтобы мы... Это, да, как площадка для проведения. Да. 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 Вот писатели приходят к нам, чтобы презентовать свои книги именно на нашей территории, вот как бы, э, чтобы мы ну, организовали им аудиторию. Да. Художники, книги, выставки, да. Выставки. Да. Выставки. Да, художники, художники, мы ну, даже так, попытаемся, попытаемся у нас нет. есть и основные группы художников, да, детские, детские клубы детские клубы. Да. Если мы говорим студенты это на лекции или просто экскурсии. Нет. Давайте попытаемся Там же по группам по как -то. Я так понимаю, посещение это одно, вот кто посещение, мероприятие да, а это, еще... это другое а ну, это тоже посетители. Это посетители, но они, да, по но они приходят с целью уже не посетить экспозицию там, а с целью просто мероприятия. Да, это же разные да, вещи. Нет. А посетители это да, ж другой. другое, студенты, посетят. школьники, да. там гости города, они приходят именно на наши выставки посмотреть. Это же да, разные да, это, разные это, подходки. Это, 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 постоян, это уже, я понимаю, что это а, постоянный да. посетитель, да. который приходит с какой-то регулярностью, если на выставке проходит или презентация какая-то регулярно, есть какое-то количество да. читающих людей, они потому не имеют э, другого какого-то места, куда пойти послушать презентацию, они приходят сюда. Когда-то ну, да они, когда просто вот, знают, что что-то будет, пригласите нас, пожалуйста, мы к вам хотим. Да, да, потому да. что знать, что будет либо интересно, познавать, но что-то новое, возможно Это да, да. уже даже какая-то да. форма сотрудничества, что... и на лекции да. нас приглашают, мы со своим багажом, ну, интеллектуальным каким-то, вот, мы идем в школу, мы идем да. в университеты. Надо вот. было за границу, да, да. Музей Дисанто. Да, мы отправились, сначала мы, мы езжали в чемоданы и устраивали там Раньше редкостные портфели, а сейчас мы берем черные чемоданчики, Да, мы берем экспонаты и показываем им музей, прям с чемоданчика. Пускай там не было мало, а у нас Они не переступать никаких Надо Нас уже немножко исключили. Ну да. Вот вижу такой, такой то есть это какой-то учащиеся, это организованные э, группы, студенты, детский сад, дети. Да, тут, ну, это все, в общем-то, вот это все какая-то одна. То есть это организованная э, группа, это, это, группа, просто, это, это, это есть у нас да, да, еще к нам приходит территориальный центр, ну, который, который за 82 и старше. Ну, да, это да, краеведы, вот такая, Это, такая, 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 как сателлиты, да, которые все равно вокруг музея оборачиваются, как да, некие да, да. небесные тела вокруг свечев, потому что это какое-то место, где да, через которое да, каждый из них тоже до своей аудитории пытается что-то донести, достучаться. достучаться да. Да. Ну смотрите, а теперь давайте с другой стороны посмотрим. А какие вообще сообщности есть в лодке? Очень разные. Просто... Нет, нет, я не имею в виду центры, я имею в виду вот uh -huh. То есть или по профессиональным, ну например, там любители, летние, любители <говорит> рыбалки с лодки или охотники или там туристы. <говорит> какие вообще есть вот в городе, какие в городе есть вообще сообщества? <соединяющие> Я имею в виду не организованный, не то, что вот это какой-то сужок, а вы видите, что это не так. То есть на вопрос по да. да? Как да? Как <соединяющие> вот, какие, <соединяющие> или вообще давайте так, какие вот социальные, какие, какая социальная структура, может быть, так пойдем. Из чего город состоит? Из ну, чего город состоит? На сегодняшний день город 50 на 50, часть это люди уже пенсионного возраста. И вот сейчас есть такой ну, всплеск блаждаемости, там, двухтысячный, поэтому много молодежи. Да? Угу. Вот и с одной стороны получается, что есть люди старшего поколения, угу. они... Между собой вот сейчас есть такая потребность объединиться по каким-то национальным признакам. Поэтому много в есть национально-культурное общество, куда ходят, вот как-то среднее звено, оно выпадает, потому что оно занято какой-то работой, и во вне рабочее время, человек хочет элементарно, сейчас огород, допустим, прополоть да, и так далее, ему вне работы особо ходить куда-то не хочется. А вот есть молодежь, которая общается между собой вне школы, ну там где-то вот эти наши на скейтах катаются, да, на площади, mm -hmm. и же их туда и заставляют. вот они скейтеров там у нас mm -hmm. достаточно. по mm -hmm. буллингам где-то, да, mm -hmm. тоже. Mm -hmm. тоже они mm -hmm. А на ну, специфика нашего города. У нас, допустим, нету стационарного цирка, да? Вот, чтобы можно было каждую там неделю, ну, у кого на что денег хватит, ходить, да? То есть, вот, как бы, для зрелища место такого центрального, как цирк, да? или на мелких, средних, ну крупных, понятно, что скромно, а мелких и средних, как бы, я не... Ну. Хотя бы так, в каких-то общих цифрах. Хотя бы мы не можем сказать, надо брать запресс налоговый. Мы не можем 60, сказать. Ну, хотя бы больше, больше какой, больше тысяч, да? Больше десяти тысяч. Да, да. Так, так. Больше, больше или меньше, если чем... если брать э, мелкий бизнес, то может быть и да. Процессы, что... а, ну, так, а да, население вилитые. население народы по 50-60 тысяч 50. 50. 50. 50. 50. Ну, то есть то, то есть все-таки это больше если это больше половины да то есть но мне кажется, что больше да. половины. Потому да, что у нас очень а, большой а, процент предпринимателей – это мелкие бизнесы. Мы напишем Попробово. так, что а, их а все-таки больше по так, по 50 тысяч. Больше 50 тысяч где-то предпринимателей. То есть это одна из самых фактически ну, я так понимаю, что есть Серфит. люди еще работающие на каких-то да, больших предприятиях, которые стоят. У нас больше компостеров практически, как бы уже <плоделевое> не. не, не, не есть вот трикотажная фабрика, которая живет, но она не такая большая. <чеве> есть швейная фабрика, которая тоже на сегодняшний день какая там есть статистика. А вот, как таковые мякокомбинат, заводы, мякокомбинат, они уже не Молокозавод, мясо комбинатор. <чевает> но они все равно уже не тем А красиво там еще, да, вот что-то наверное. <чевает> Хорошо, понятно. А теперь давайте посмотрим, а что каждая из этих аудиторий ожидает потенциально от музея. Ну, например, возьмем одну из самых больших вот, предпринимателей, среднестатистические. Он попадает в музей, если попадает, то как? Потому что я понимаю, они тут вот буквально возле порога. Тут же Карломакс, центральная улица, она практически как такой торговый аряд. То есть они фактически вот они. они аят... Это вот каждая суббота у нас тут ярмарка. Они рядом, они, они совсем со, со рядом с музеем. Да. Да. С детками попадают. Попадают с это детей. То, не не есть. Не то не есть это все-таки да. повести детей. Да, спасибо. Есть дети, район, и какие постель культур... приводят, гостей приводят, иногда даже иностранцы, средний бизнес приводят. И дети ходят. А что им? Какая? У нас не показательная, потому что ситуация в стране, она же как бы понятно, что сказалось. Но у нас ну, и как и бы письма. три раза больше. Ну есть да, есть и часть и людей, и которые приходят сумма, по письмам. То есть там вот все организации, которые благотворительные, они просят привести к нам людей. Ну, да, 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 да. Да, это организованная группа. Потом есть очень большое количество людей, которые приходят к нам на всевозможные презентации, они как правило тоже. Когда на открытие. Ну, пусть, ну пусть там три 2 да, но все равно это где-то там. Ну, не выходит за 3,5 метра. Ну, да? ну, и потом, конечно, вот мы же как бы статистику собираем и подаем, мы э, наблюдаем за своими, ну, как бы их за такие потенциальные посетители, мы очень часто меняем декорации вот у себя в витринах. Да? Вот, то есть я, например, считаю, что тот человек, который остановился возле витрины и на какое-то время постоял, подумал, посмотрел, возможно, он в этот раз не пришел, а в другой. придет Это тоже наш потенциальный посетитель мы там еще поговорим да. а о том, как это детальнее сегментировать. Я просто сейчас хочу выяснить какую-то общую картину. Потому что на самом деле 2-3 тысячи для города с населением более 150 тысяч. Ну это ну, 2-3 тысячи, я же говорю, это те люди, которые непосредственно деньги принесли. Mm -hmm. А на самом деле очень много людей здесь проходит без денег. Хотя как бы мы э, ну, официально это не можем э, узаконить, чтобы к нам просто бесплатно. Поэтому какой то некоторые барьеры Просто надо открытые, это делать. Да. Да. Ну, кто его знает? Я же говорю, опять-таки, вот там с 2001 года в Англии музеи все государственные открыты. И вот я же тоже ну, ездила с обучающей поездкой, да, мы встречались с персоналом, но у них там электроника везде все напечкона, и они поэтому отслеживают ну, статистику Монитор, по да, мониторы, там эти потоки вычисляют вот, все. И они говорят, мы заметили, что людей стало... Намного больше с того момента, как он музей стал бесплатно, просто эти посещения стали ну, краткосрочными. Если раньше mm -hmm. человек купил билет, да, и он зашел, и он как бы должен выходить эти деньги. <laughs> он должен везде и по долгу, потому что он купил билет, он уже как бы это. А вот уже когда нет билета, да, он пришел, сегодня он вот этот кусочек посмотрел, ему достаточно. значит, он завтра придет, и послезавтра, к примеру, да? и будем локально ну, уже как бы находиться, поэтому может быть это и было бы правильно, если бы не было билетов. Вот. Хотя многие менее... приходят и удивляются, да, что цена-то очень ну, даже социальная, очень демократичная да, а и такая удивляется, думаю, что видимо дороже. Вот это... Шесть гривен просто излидески. А мы, ой, ой, так, ну, ой, тогда давайте сейчас пойдем, а многие так раз присматриваются, что почем? Потому что если весь здание, ну, злится, то вы теряете все равно. С одной стороны экономическая ситуация, с другой стороны есть какой-то статус цены. Но даже не об этом речь, просто о том, что охват, в принципе, кажется, может быть больше на сегодня. Но даже если мы скажем, что 4 тысячи, даже если так, все равно по... Не, у нас ну, в реалиях вот так вот, где действительно можно как-то ну, подтвердить через какое-то там мероприятие, где это где-то порядка ну, 10 тысяч у нас проходит вот в реалиях. Хотя по статистике мы, конечно, подаем больше, потому что мы учитываем то, что мы мы вышли вне музея с информацией. Это что же нашей можно сказать посетители. поэтому